в этом видео уроке я буду показывать, как сделать страницу на море в личном дневнике. Я думаю, вы посмотрели уже мое видео, часть первую, но сейчас часть вторая. Мы сделали нашу картинку, приклеили. И теперь берем линеечку, обычную линеечку. И берем какую-то гелевую ручку, но у меня фиолетовая. Делаем как бы рамочку. Такую небольшую рамочку. Я думаю, сантиметров на 7-8. Ну, можно по ширине на весь дневник. На страницу дневника, как бы. Сейчас я вам покажу, дорогие друзья. Вот то, что у меня получилось. Вот такая рамочка фиолетового цвета. Теперь берем любой фломастер, каким вы захотите. У меня это будет желтый фломастер. И я делаю вот такие вот, ну как бы сказать, волночки. Волночки. Вот то, что у меня получилось. Теперь можете взять красненький фломастер или гелевую ручку. И в каком бы нижнем углу с левой стороны можете нарисовать цветочек. Сначала делаем вот такой вот круг. Вот такой. Потом закрашиваем его. Берем розовенький, ну, карандашик, все, что у вас есть. И рисуем лепесточки. Вот такой замечательный, милый цветочек у меня получился. Теперь берем коричневый фломастер, гелевую ручку. И будем рисовать с вами пальмочку. Рисуем стебелько пальмочки. Почти как букву «Л», только не соединяя вверху. Вот так вот. Теперь берем зелененький фломастер и делаем ей лепесточки. Лепесточки — это уже ваша фантазия, как, где, что, когда и так далее. Берем, разукрашиваем лепесточки. Можно полностью, можно как вы захотите. Это все ваша фантазия. Вот такая пальмочка у меня получилась.